Всех приветствую на своем канале, всем привет! С вами Астарта Сантия. Делаем расклад на короля цыганский с 31 августа по 6 сентября. Первая неделька осени. Всех вас поздравляю с наступлением осени. Атмосфера у нас меняется, энергии меняются, переходит на осенние. Я думаю, что вы все это чувствуете. Посмотрим, как сложится ваша первая неделька, дорогие мои. Перед вами, как обычно, на выбор 3 варианта, 3 короля. Но прошу вас, не привязывайтесь к внешности, выбирайте интуитивно варианты. У нас первый, второй и третий. Розовый кварц, зеленый нефрит, либо горный хрусталь. Спросите, как сложится неделька у вас, если смотрят видео мужчины. Если смотрите на своего партнера, то просто спросите, как сложится неделька у партнера. Если хочется посмотреть больше, чем один вариант, смотрите, значит, на этой недельке для вас это будет верно. Но выбираем все, опять же повторяюсь, только лишь опираясь на свою интуицию. Больше ничего в гаданиях онлайн не работает. Вы выбираете, а я перехожу к единичкам. Итак, первый вариант. Смотрим вас, и заходите вы в недельку с какими-то большими переживаниями и хлопотами. И хлопоты и переживания, они, скорее всего, приятные вашему сердцу, вашей душе. Партнером назначила даму дрейфовую, и вот в ранней дороге, дорога была такая достаточно тоже приятная, эмоциональная. Видимо, какие-то строили планы на будущее с вашим партнером, и либо на некую дальнюю дорогу совместную тоже с вашим партнером. Также у вас был какой-то большой крупный разговор, либо с самим собой, либо с кем-то. У нас тут карты не показывают, но разговор был для вас очень важный, либо это был разговор, скандал. Как-то вы были на этот разговор настроены, достаточно позитивно. Чего-то от этого разговора ждали, каких-то результатов. И, скорее всего, этот разговор был при встрече, при свидании. Вот она у нас выпадает, видим. Посмотрим, что будет дальше. Итак, смотрите, на сердце вы содержите себя под сердцем некого казенного короля. Но если, например, у вас, дорогие мои, есть свой бизнес, какое-то свое дело, какое-то свое сообщество, блог, канал и так далее и тому подобное, то под сердцем можете вы еще и его содержать. В голове у вас встреча, свидание с вашим партнером, дамой дрейфовой, и какие-то пустые хлопоты. Хлопотали вы пусто за себя, за какие-то свои дела. Видимо, просто не принесли ваши хлопоты вам результатов тех, на которые вы надеялись, либо на которые вы рассчитывали. В ногах у вас некий червовый король, и как-то вы на него очень злились и очень раздражались. Еще и могли от него узнать какие-то новости, какие-то сплетни. И еще и на эти сплетни, на эти новости прям злились, прямо люто так вот злились. Что было? Получили какие-то новости, известия, либо какие-то бумаги, переживали вы за эти самые новости, известия, и получили какой-то большой, крупный, нечаянный интерес. То есть какие-то новости пришли, видимо, такие, которые посеяли переживания на вашем сердечке. И прям вы за это постоянно думаете, прям за это постоянно переживаете. Также была у вас встреча, свидание с неким червовым королем, и он хлопотал за эту встречу. И ваш партнер, дама дрейфовая, тоже была в ранней дороге и была к вам со своим интересом. Что будет? Король червовый будет к вам со своими любезностями. И ваш партнер, дама дрейфовая, тоже будет к вам со своими любезностями. Ой, прошу прощения. Просто вот она, выпала ее карта бланка. Либо, если вы совместно проживаете, это ваш дом. Также ваш партнер, дама дрейфовая, будет к вам со своими хлопотами. Хлопоты эти будут, наверное, касаться какой-то, опять же, дальней дороги, либо вашего совместного будущего. Мы видели в предыдущей раскладочке тоже вот эту самую дальнюю дорогу. Также, что у нас в будущем? Ваш партнер, дама дрейфовая, к вам со своими любезностями, и червовый король тоже будет к вам со своим интересом. Основной лейтмотив недельки у нас, смотрите,
червовый король будет к вам со своими чаяниями и надеждами, ваш партнер, дама трефовая, к вам будет со своими чаяниями и надеждами. Будет у вас с ней разговор, либо за, либо через чаяние и надежда вашего партнера. И также червовый король в ранней дороге тоже тут как тут. У некоторых может проиграться, что может быть еще и некий трефовый король. Тоже не знаю, кто это, коллега по работе, друг, брат, сват, кто угодно. Но с ним вот тоже может быть некий разговор. Итак, для вас хлопоты и любезности вашего партнера дама трефовая и почему-то на нее злость. Но смотрите, если ваш партнер дама трефовая, например, практик, эзотерик, гадает на картах и так далее и тому подобное, вот здесь можете тоже ее просить, чтобы она, например, что-то посмотрела, как-то для вас погадала. Если такого нет, то тут будете прям злиться и раздражаться на своего партнера. Для дома в ранней дороге тут будет встреча, свидание с червовым королем, и он к вам будет со своими хлопотами. На сердце вы содержите жизнь, встреча, свидание, дом совместно с вашим партнером дамой трефовой и некого, опять же, казенного короля. Это может быть какой-нибудь юрист, адвокат, военный, полицейский и так далее и тому подобное. Либо, как я уже и сказала, можете содержать на сердце, например, собственный бизнес, какое-то свое дело, какой-то проект, блог, какое-то сообщество, YouTube-канал и так далее и тому подобное. Что было? В ранней дороге был разговор с королем червовым, и ваш партнер дама трефовая тоже была к вам со своими чаяниями и надеждами. Ну и если у кого-то в окружении есть еще один король, друг, брат, сват, коллега по работе и так далее и тому подобное, то он может тоже, мог быть в прошлом с ним разговор. Что будет? Получите вы какой-то большой, крупный, нечаянный интерес, будете переживать за этот интерес, но переживания все эти пустые. То есть зря вы будете нервничать и маяться. Что будет на пороге? Вот-вот. Король червовый к вам со своими чаяниями и надеждами. Скорее всего, от него узнаете вы какие-то новости, сплетни неприятного, некрасивого характера. И к вам этот король червовый будет со своим интересом. Успокаиваетесь вы интересом вашего партнера, дамы трефовой, то есть она к вам будет со своим интересом, и это вас как-то, как говорится, будет вас успокаивать и приводить вас в чувство, так сказать. Дорогие мои единички, я вам желаю, чтобы неделька была красивой, гармоничной, наполненной какими-то эмоциями со знаком плюс, любовью, конечно. Берегите, любите, балуйте, цените, заботьтесь о себе и о своих близких. Это была Старта Сантия. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. На сегодня все. До встречи, увидимся. Второй вариант. Смотрим вас. Партнером назначила даму Бубновую. В ранней дороге у вас был некий казенный король. Это военный, полицейский, какой-нибудь врач, адвокат, юрист, нотариус и так далее и тому подобное. Если есть собственный бизнес, либо какие-то собственные личные проекты, YouTube-каналы, блоги, какие-то сообщества ведете, то это тоже вполне может быть оно. Получили вы какой-то интерес для себя, свой интерес, такой, который вас прям бодрит, который дает вам силу, энергию двигаться дальше. В общем, как-то он вас так заинтересовал, что вы прям взбодрились и хотите дальше действовать, что-то делать, с кем-то идти, бегать, договариваться, какие-то решать вопросы. Также в ранней дороге был некий казенный дом, и хлопоты были в этом казенном доме. Хлопоты были либо за деньги, либо, если вы, например, занимаетесь какой-то еще социальной деятельностью, например, я не знаю, благотворительной какой-то деятельности, либо помогаете каким-нибудь детским домам, домам престарелых и так далее и тому подобное, то вот здесь может быть такая еще социальная работа. Итак, второй вариант. Смотрим вас. На сердце вы содержите некого казенного короля, либо, как я уже сказала, это может быть свое дело, какой-то бизнес. Под сердцем содержите разговоры за деньги, какие-то финансовые дела. В голове
у вас либо дальняя дорога, либо ваше собственное будущее. И улаживали вы, скорее всего, какие-то вопросы, связанные, опять же, с деньгами, с финансами каких-то будущих периодов. В ногах у вас король червовый к вам со своими любезностями, и у вас с ним какой-то есть совместный интерес. Но, дорогие мои, обратите внимание, что у нас тут выпала дама червовая. Не могу не сказать, если есть любовный треугольник, партнером назначила вам даму бубновую, она в раскладе не выпала, то есть вам будет не до отношений с вашим партнером, будете заниматься какими-то другими делами, вопросами. Но зато у нас выпала дама червовая. Да, у нас тут есть и король червовый, но гадание онлайн не сказать не могу, тем более здесь вот есть обоюдный интерес. Вот если есть какая-то третья сторона в отношениях, то это вполне вот может быть она, и тогда дама червовая будет к вам со своими любезностями. И здесь у вас обоюдный, опять же, интерес. Здесь может идти интим, секс, близость вот с дамой червовой. И если это так, то расклад на любовный треугольник на игральных картах уже есть. Обратите внимание, кому интересно. И на Таро на сентябрь вот уже будет на днях выложу. Тоже следите за уведомлениями или за новыми видео на канале. Дальше, что было? Был разговор с королем червовым при встрече, при свидании с ним. Какие-то вы, скорее всего, еще решали вопросы деловые, связанные с какими-то социальными вопросами, с рабочими какими-то моментами и с финансовыми моментами. Плюс, если никакого короля нет, а есть дама червовая, то вот с ней были, опять же, разговоры про деньги, про финансы, про какие-то рабочие, деловые моменты, если, например, совместно работаете. Дальше у нас король червовый, и была на него большая лютая злость. Если никакого короля нет, но есть дама червовая, то злились вы на чаяние и надежды дамы червовой. Также получили вы какой-то интерес, связанный с финансами, с деньгами, либо связанный с финансовыми документами. И были у вас разговоры, переговоры, связанные с этими самыми документами, либо с какими-то большими, крупными суммами денег. Вот тут могли обсуждать какие-то контракты, какие-то договора. Может быть, вопросы, связанные, не знаю, с какими-нибудь тендерами, да, на большие, крупные суммы денег. Что будет? В ранней дороге будете хлопотать, опять же, либо за короля червового, либо за даму червовую. Также в ранней дороге у вас будет либо король, либо дама червовая. Вот если вхожа в ваш дом, то они, скорее всего, придут к вам домой. Если нет, просто хлопоты за даму, либо за короля червового. Вот они будут. И что еще у нас в будущем? Получите вы какой-то большой, крупный, нечаянный интерес от дамы червовой, либо через чаяние и надежды короля червового. И основная линия недельки. Смотрите, опять же, какие-то новости, какие-то известия получите. И какие-то будут у вас пустые хлопоты, еще из-за которых будете вы переживать. Все эти хлопоты касаются какого-то казенного дома. Это либо работа ваша, либо это адвокатура, полиция, больницы, поликлиники всякие разные. Вот здесь, например, можете обзавестись какими-то переживаниями. Итак, для вас какой-то большой, важный очень разговор. Скорее всего, вели этот вы разговор с самим собой. Разговор касался либо вашего будущего, либо некой дальней дороги. Для дома хлопотали ваши хлопоты в доме и получили вы какие-то новости, какие-то бумаги домой, в дом. Не переживали за эти самые новости, бумаги. Либо ждете, что вам придут новости, известия домой. Не переживайте по этому поводу, вот сердечко не на месте. На сердце содержите червовую масть, либо короля, либо даму, их дом, их любовь, их любезность и какие-то деньги, какие-то финансы, какие-то документы, связанные с деньгами. И размер финансов, да, денежной суммы достаточно крупный. Что было? Была какая-то большая, прям лютая, невозможная, огромнейшая злость
Но злость это пустая, которая не дала вам никаких результатов. Если вы обращаетесь к практикам, эзотерикам, то здесь злились еще и на какие-то вот эзотерические, магические практики. Видимо, они не дали, опять же, того результата, который вы ждали, который вы хотели. Что будет? Будет встреча, свидание с червовой мастью, либо с королем, либо с дамой червовой. И вы этих людей, либо этого человека ставите для себя достаточно благородной. Все это будет в ранней дороге. Дорога будет, скорее всего, деловая. Либо это будет какая-то совместная дорога. Вот знаете, когда, например, решаете совместно какие-то дела, какие-то рабочие моменты. Встречаетесь, обговариваете, приходите к какому-то консенсусу. Что будет на пороге вот-вот. Получите, скорее всего, от некой червовой масти какие-то денежки, какие-то финансы, но такого небольшого совсем размера. И будете решать какие-то социальные дела. Прям хлопотать за эти ваши социальные дела. Успокаиваетесь вы интересом червовой масти. Либо короля червового, либо дамы червовой. И, двоечки, я вам желаю, чтобы неделька была продуктивной, наполненной. Самое главное, конечно, здоровье. Берегите себя, любите себя, балуйте себя. Это была Астарта Сантея. Всех благодарю, что были со мной. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. На сегодня все и увидимся. Троечки, смотрим вас. Партнером назначила даму Трифову. Заходите вы в недельку с каким-то большим, крупным, нечаянным интересом и какими-то хлопотами приятными, связанными с работой, с бизнес, какими-то разговорами, переговорами, контрактами и так далее и тому подобное. Также здесь некая дама бубновая, и с ней у вас был, скорее всего, большой крупный разговор, скандал, может быть, разговор просто важный для вас с этой самой дамой бубновой. Разговор, скорее всего, был, опять же, по работе деловой. Также получили какие-то новости от короля бубнового. И были у вас какие-то совместные хлопоты с этим самым королем бубновым, опять же, связанные с работой. Вот тут смотрите, как может проиграться. Либо у вас коллеги по работе и дама, и король, и мужчина, и женщина, то есть, да, либо здесь некий один человек. У кого-то проиграется, что просто дама, у кого-то проиграется, что это король. Примеряйте на себя, у каждого своя ситуация, гадание онлайн, поэтому нужно учитывать все. Итак, дорогие мои, на сердце вы содержите интерес дамы бубновой, либо короля бубнового, у каждого будет свое, либо ждете какую-то и переживаете за какую-то крупную сумму денег. Под сердцем о встрече, свидания, опять же, с бубновой мастью, либо с королем, либо с дамой. Если есть третье лицо в отношениях, то есть дама бубновая, да, то это может быть она, тогда вы содержите на сердце ее интерес и под сердцем свидание с ней. Но опять же, вы об этом знаете четко и конкретно, ничего здесь не придумываем. Если таковой нет, то это может быть кто угодно, коллега, мама, сестра, подруга, кто угодно, какая-то родственница, тетя. Итак, в голове у вас некий трифовый король, причем как-то вы для себя его ставите пусто, и дела с ним тоже как-то ставите пусто, и некая дальняя дорога, либо собственное будущее. В ногах у вас опять же трифовый король, его дом, если вы вхожи в его дом, некий казенный король и переживания из-за этого самого казенного короля. Еще могло быть или может быть, у кого как, проиграется какие-то недомогания, какое-то плохое самочувствие. Что было? Был какой-то большой крупный разговор, опять же, с самим собой, и вы получили какие-то новости, какие-то известия. Но еще просто-напросто нам карты могут не показать, с кем был разговор, и в этом крупном, большом, важном для вас разговоре вы могли получить какие-то новости, какие-то известия, какие-то бумаги. Также, что было в прошлом, в ранней дороге была дама бубновая. Если никакой дамы нет, то это в ранней дороге король бубновый был к вам со своими чаяниями и надеждами. Также, что у нас было в ранней дороге, был некий ваш интерес. Вот оно. То есть те вещи, предметы, ситуации, люди, которые вас лично интересуют,
вы за это очень переживаете, либо какие-то ваши личные собственные проекты. Что будет? Получите вы какой-то большой, крупный, нечаянный интерес от короля Трифового. Он будет к вам со своими любезностями, и вы к нему тоже будете со своими любезностями. Что будет? Будет у вас разговор с королем Трифовым. И что у нас еще? Вы будете со своими чаяниями и надеждами к даме Бубновой. Дама Бубновая будет к вам со своими любезностями. Если никакой дамы нет, то это король Бубновый к вам будет со своими любезностями, а вы к нему со своими чаяниями и надеждами. Почему король Бубновый? Потому что, смотрите, тоже он здесь присутствует в основной линии недельки. Здесь король Трифовый будет к вам со своим интересом, но как-то будете вы на него злиться, на интерес этого самого Трифового короля. И бубновый король, будет у вас с ним встреча-свидание. Либо если никакого бубнового короля нет, то это встреча-свидание с дамой Бубновой, и она к вам со своими чаяниями и надеждами. Смотрите, кто такой Трифовый король. Вот то вы его пусто ставите, да, вообще никак, то вы к нему со своими любезностями, то вы на него будете злиться. Как-то здесь вот отношения, общение с королем Трифовым, какие-то качели-карусели на протяжении всей недельки. Итак, для вас встреча, свидание с дамой Бубновой, все это в ранней дороге. Для дома казенный король, казенный дом и любезности Бубновой масти, либо короля, либо дамы. Но здесь у нас выпадает дама, скорее всего, это любезности вашей некой Бубновой дамы. На сердце вы задержите себя, свои чаяния и надежды, и разговоры большие, крупные, важные с королем Трифовым. Что было? Были какие-то переживания за некие новости, известия от Бубновой масти, либо от короля, либо от дамы, и были здесь встречи, свидания с Бубновой мастью. Что будет? Будет разговор в вашем доме, либо за ваш дом, и, скорее всего, будете думать, разговаривать, анализировать сами с собой, но это все как-то пустое. Никакого результата эти ваши внутренние метания, терзания, они вам не дадут. Что будет на пороге? Вот-вот получите какой-то большой, крупный, нечаянный интерес для себя, и будете вы со своими любезностями к Трифовому королю, либо, если вы вхожи в его дом, то пойдете, скорее всего, к нему в гости, и успокаиваетесь вы любезностями Трифового короля. Дорогие мои, что хочу сказать, что ваш партнер, дама Трифовая, у нас здесь не выпала, то есть ваш больше будет вас волновать здесь вопросы, связанные с бубновой мастью, либо с королем, либо с дамой, и какие-то вопросы, связанные с работой, с бизнесом. Вот так иногда может еще проигрываться, что просто в вашей жизни пока нет партнера, и поэтому он здесь не выпал. У кого же партнер есть, просто-напросто, опять же, вы будете больше заняты делами рабочими, какими-то деловыми, нежели личной жизнью с вашей второй половинкой. Троечки, вам желаю любви, гармонии, процветания. Берегите, любите, балуйте, цените, заботьтесь о себе и о своих близких. Это была Астарта Сантея. Всех благодарю, что были со мной. Ставьте, пожалуйста, лайки. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии, мне будет очень и очень приятно. А на сегодня все. Увидимся, всем пока.